В лекарне там пару неделек побыл, а потом меня на Горовку там, в, Донецкой республике отправили. Расскажите больше про это. Про Горовку? Ну, такая средняя зона. Поначалу там ну, крепили нас, потом, типа, как мы только заехали, крепили там. Что От... это значит? Ну, били, били. Приемка? Ну да, прием. Да это стандартно. Я же говорю, типа, ты к этим вещам привыкаешь, типа, для тебя это повседневная жизнь, ты не обращаешь на это внимания. Били, типа, там при, при ну, заходах в столовую, типа, там немножко, типа. Э, ну это каждый день было, они так прикалывались с нас, типа. Там плакаты вешали с ихними героями, там, типа, моторова там всякие, там уже Корса, я уже забыл, типа, ты должен был знать все, его год рождения типа в каких она войсках была, когда погибла, типа как погибла. Ну, разные приколы были у них, но ну, они разные приколы придумали, чтобы до нас докопаться. Расскажите. Про приколы? Ну, ты пытался, что, что самое. Да? Так песни, песни искали петь. Ты какой-то гимн России поешь, где-то запнулся, все, тебя сразу отмудохали. Ну, это стандартно, заходишь в столовую, тебе, ну, по -любому тебя по-любому тебе крепанут. Там на входе вертуха стоят, ты забегаешь тебя палочкой, бах-бах-бах-бах-бах. Ну, это же говорю, это такое, типа, это слабенько было, потому что прошло где-то месяца 8-9, они вступили в Россию, и приехал российский спецназ. И тогда вот началась серия, типа, мы все, типа, поскидывали сразу по 8-10 килограмм на нервах там. А кто вступил в Россию? А? Кто вступил в, ДНР? в Россию? ДНР. Ну, типа, они ж там не сразу вступили в Россию. Они вступили, типа, и, ну, где-то через 10 месяцев, через год. Батя на конституционно. Да, да, да. И по именно... конституцию свою приняла. Да, да официально. Mm -hmm. И приехал спецназ и Да, и приехал русский спецназ, короче. Ну, там уже было весело, типа. Ну как весело. Думаешь, молишься перед каждым походом в столовую то что там шокеры были, ну, постоянно заход, бегаешь, что по-любому ты шокера получишь, ну, даже трехсотый, типа, раненый на костылях идешь, похер тебя, типа, шокером тыкнут, еще могут с ноги тебе там по голове залепить, короче, ну. Они прикалывались чисто там, два человека так встали в стоечке, оп, нас встречают, типа, один с пером, четвертый шокером, вот так вот, могли, вот так вот строй стоит, они так шокерами заходят, а шокеры, типа, ну, не такие маленькие, вот эти обычные с фонариками. Ну, спецназовские шокеры такие здоровые, типа. Э, ну, я когда пытался, типа, заходить в столовую, типа, бежать, типа, я же уже, ну, более-менее нормально ходить начал. Меня, помню, так шокером этим били, типа, в ногу, что оно так мышцы сводит, что, ты, ну, у тебя ногу скорачивают, ты просто падаешь, типа. А вы представьте, там пацаны вот так вот колоннами, типа, забегали так быстро, типа, так, ну, надо было пробегать, чтобы максимально не получить. И там такое было творилось, спотыкались, а на друг друга падали. А когда со столовой выбегали, там был такой случай. Я не знаю, я такой в жизни не представлял, что такое может быть. Так вот ступеньки высокие, типа, и пацаны вылетают просто со столовой очень-очень быстро, типа, максимально бежат, потому что там на выходе спецназер шокером бьет. И я смотрю, типа, выбегает тип, спотыкается, падает, и на него с высоты просто вот так вот на скорости очень большой так толпа толпа так тупо куча гора вот такая людей людей падает а они все бегут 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 от страха потому что внутри шокером бьют типа ну вот этот большой шокер это серьезная тема потому что оно, ну, оно не так физически оно как на нервы тебе так действует бьет меня когда маленьким шокером ударили вертухай просто типа когда я ел ну тебя могли ударить просто когда ты ешь типа снова за стол забив, под стол забивали. Вот так просто ешь, типа, он тебя шокером ударил, ты ложкой на него нечаянно брызнул. Ну, и все, они тебя просто под стол забили. Не знаю, давали по две, по три минуты есть. Бывали моменты, типа, но ну, в основном там четыре минуты, а бывало такое на обед, там, три минуты. Ты там разваживаешь быстро хавчик, это на 10 человек. И тебя еще в это время шокером бьет, ты это горячая ешь, там, ну, они так, ну, пытались, ну, как, разные способы придумали, чтобы над нами издеваться. Просто после стола выходишь, а у тебя рот полностью так вот в пленке весь то, что ну, от горячего все во рту попекло и, короче, хлеб кусками глотали. Потому что помимо того, что мало кормили, еще три минуты давали, ты попробуй за три минуты. Ты когда быстро ешь? ну, короче, вот так вот там было. 9 травня. 9 травня. А, это, короче, все смены пришли, я не помню, там до 20 человек что-то ехали, 16. Ну, я не помню, очень много их было. Мы с окна смотрели, уже все ходят, разминаются, типа. Готовятся, там, махаются, ну, спецура показывает, что сейчас с нами будет. Мы что начали, ну, пришли мы к столовой. Ты только уже как в строю идешь, просто к столовой подходишь с песней. Все, тебя уже, бах, налетают спецназеры на строй. Ну, строй тупо разбивают. Азовцев вытягивают, ты азовец, ты азовец, вытягивают азовцев. Ну, тупо кулаками, типа, по лицу, я не знаю, что ну, типа, не стеснялись, что синяки будут. Кулаками по лицу забивали, ну, чисто. Было такое, что чувак подошел вот на 9 травня, ему просто там тип такой был, Че Ну, у многих, кто в Нагоровке был, все знают его. Махался нормально. Просто такой вот с ноги дал по тловище, ну, в руку. У чувака вот так вот рука просто повисла. Ну, короче, били там нормально. Ну, я не могу нормально так писать, просто для меня это были обычные будни, типа. Ну, это нормально пойти в столовую и получить. Вот так вот. Вы только в столовой были, или что? -то? Там не, вот так вот под дождем стоишь, какая-то проверка, шмон. Ну, шмонают барак. Ты там стоишь, буквы «Г», там, нагнулся там. Под дождем дождь капает, ты мокрый, уже спина болит. И этот нехороший человек ходит и так вот еще по мокрому телу своим шокером бьет, короче. И ты стоишь, злишься, думаешь, С... выйду, убью тебя когда-то. короче, злости они нам добавили нормально, тех, кто там в плену сидел. Что такое самое жахливое, что вы обдувались давали А, еще вспомнил, был случай. Были чуваки, короче, хлеб вынесли со столовой. И, короче, их спалили вызвали их там, ну, побили, там, забили шокерами, типа там все там, пацаны там валяются на полу, их там шокерами забивают. И там несут, короче, ведро с едой. Ну, это такое, что мне вот самое больше запомнилось, то, что это, ну, типа, зачем такое делать? Поставили пацанов на колени, вот так вот, поставили на пол ведро, и пацаны вот так, типа, как собаки с ведра, вот так руки за спиной, типа, ели. Ну, да, там я такие вещи самое больше позапоминались, когда морально так унижали. по папаху шокером били, когда в столовую заходил, там, не знаю. На вахту водили, что там, не знаю, там, жопу зашивали, типа, ну, так линейкой, типа, железной набили, что жопу то позашивали, типа. Ты позашивали? Типа. Типа, да, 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 порасходилась, полопалась кожа на попе. Вот, так вот Что ж там еще такого вспомнить? Да, Та, там, там разные кадры попадались. Анонизмом вот так вот заставляли заниматься, так вот, типа, стояли, угорали вертухая. а чувак там в сторонке там. Ну, по-разному там. Я просто повседневная жизнь, ты к этому привыкаешь, это нормально. Ну, Но били тебя по-любому каждый день. Перед зеркалом нагинайся, типа, без трусов и погнал. Ну, был там один такой чувак. Джамбулатович, приора, типа, многие его знают, типа, кто там сидел. Ты он так заставлял людей? Да, да, он там вообще. Это, короче, бывший вообще, кстати, украинский военные перебуды. Как хлопцы, почувались? — Почувалась? Очень. Ну, испалковалась между собой, процесса, не испаковалась. Да, ну, все быстро, ну, кто, ну это от человека зависит. Кому-то, например, кто-то с этим нормально справляется, кто-то морально готов. Для кого-то это, типа, его ломает, типа, он там в себя уходит, там, ходит по калке по-разному справлялись, типа. Ну, я, я не знаю, я как-то как, -то, как -то к этому относился, типа, я понимал, что я много там книг перечитал, я там около 100 книг перечитал, ну, я понимал, что это еще, типа, цветочки могут быть и хуже, наши, типа, деды намного хуже проходили, типа, во Вторую мировую войну, типа, их там убивали, просто к запору подошел, тебя могли хлопнуть, типа, там, если ты что-то, какой-то залет у тебя на бараке, то тебя просто там на трубу на, на жаре вешали, типа во Второй мировой войне. Там, не знаю, глаза выкалывали, там, ногти срывали. А вот это то, что нас Пэром шокером побивали, я понимал, что это все фигня, типа. Ну, как-то мне, я более-менее нормально это переносил, типа. А сголтование вы чули, какие такие изнасилование. Ну, врать не буду, типа, слыш, слышал, типа, что девчонок, типа, наших на Еленовке. Ну так сам лично не. не видел, поэтому говорить не буду. Сколько вы пробовали в полоне? 28 месяцев. Что вам давало надежду весь этот час? Сім'я, вернуться к сім'ї, если я говорю, что вернусь к семье. Ну, типа, что я с собой точно ничего не сделаю, я буду до того отопить, типа. Вы рассказывали, что хлопцы деякі хотели зробити самогубство. Вы можете розповісти про це? Ты so, их так доводило, или что? Они... Ну да, да, ну просто пацана подняли, типа, с ямы на барак. Я сижу вместе с ним, типа, он мне говорит, что... Типа, я, ну я, говорит, не увожу, я хочу скрыться, типа. Я говорю, да подожди, ты привыкнешь, типа, все... Я такой думаю, все это, ну, типа, привыкнешь, подожди два-три месяца, типа. Все так, когда новички только поднимаются, ну, на барак там начинают жить. Хотя там на яме еще было похуже моментами. Типа все такие, типа, что вскрыться там, ну, не все, а большинство морально слабые, что не вывозят. Я говорю, подожди, привыкнешь, типа. Ну, бывали такие, что отговаривали. Бывало такое, что свои же доводили, типа, там, завхоз такой, гурин есть. Много кто не услышал, типа, кто сидел на горовке, все его знают, что... Азовцев, он, я не знаю, что он, ну, это наш военный, типа, 30-57, по-моему, да наш военный, типа, он своих же пацанов, азовцев, типа, доводил до такого, что пацаны, типа, на, на яму просились, там, вскрывались, ну, типа, хотели вскрыться, типа, качал их, там, морально гнобил. Ну, короче, даже в плену свои есть, типа, что... Он, кажется, не вышел в последнем обмене? Не, -не, -не, -не бобули вышел. Он тоже что-то там... Боболев, да, я, кстати, с ним на бараке одном был, он был за входом у нас. Это вот этого, которого тягают, сейчас хотят посадить или уже посадили. Ему даже вертухаи типа или, типа тормози, типа ну, ты уже перебарщиваешь, типа ну, ты же такой же, как и они. Его же вертухаи типа водили к операм, его же опера били за то, что он со своими перебарщивает. Ну все ему по делам, типа правильно, хай таких садят. А с чем это чем повезло, что он такой рубой? Это ему как-то обещали, что с ним ничего не будет? Да нет, человек, ну, во-первых, он хотел, типа, перед ментами, может, типа, что вот он, типа, погасит, чтобы, там, не знаю, сигареты ему давали, наладить отношения, типа, с, врагами, типа, что. Я вообще не знаю, что он на обмен захотел пойти, он, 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 он хотел оставаться там все время, что он так резко переобулся. Вот так вот. Я знала, что идут на обмен. Там меня где-то две недельки, за две недели за обмена начали вызывать, типа спрашивать, хочешь ты на обмен или нет, типа, или остаться хочешь. И так вот два-три раза вызывали, типа, и сказали, не хочешь, типа, ну, остаться тут, и, может, ты передумал, типа, мы тебя выпустим. Я такой, нет, на обмен, на обмен. Я понимал, что раз что-то тягают, значит, что-то к этому идет. Ну, как практика показывала людей, которые их часто тягают и спрашивают такое, то их в дальнейшем забирают на обмен. Как вы поняли, что уже в Украине? Как этот процесс відбувався, что вы уже выезжали? Ну, я уже понял, что все хорошо, когда мы уже проехали этот, типа, там, пункт пересечения, типа, и когда мы уже пересели в украинский автобус, тогда я уже и увидел украинский прапор, типа, и герб. Тогда я уже понял, что все, слава богу, все хорошо было. До, до ну, типа, до этого все время мы переживали, потому что мы слышали такое, что бывало, что автобусы разворачивались, обмены срывались, типа. Ну, россияне так делали постоянно, они там не довозили кого-то, не додавали, короче, любители они посрывать, типа, ну, мы знаем, что это они срывают, а нам говорили постоянно, что это, типа, ваши, типа, украинцы, типа, все срывают, типа, они тех дают, типа, не, мы знали, что это, типа, любители гражданских туда впихнуть, типа, вот ну, так вот, типа. Какие у вас были эмоции То, что вы же там сидели в том автобусе? Хм, я был враженный. Счастье, счастливость. Ну, Ты всю жизнь этого ждал. Типа, это главная твоя была цель в жизни. Типа, от, я ничего так не хотел, ничего не так не мечтал, как ну, на обмен типа, вернуться на родину, в Украину. Кто вас зустрічав? Батьки? Да, батьки, були... батьки ко мне потом уже приехали, когда я на реабілітацию. Ви дзвонили до мамы? Да, да. Мам, я як... в шоке, плакала. Радовалась. — У вас сейчас реабилитация ну, проходит? — Ну да, готовлюсь к операции сейчас. Через две недели будут операцию делать. Мы когда, ну нас меняли, нам говорят, типа, типа, вы понимаете, что, типа, вы, куда вы возвращаетесь, типа, это не та Украина, которая была два года назад, до войны, типа. Ну мы знали, что это все ЧОС, типа, фигня всякая. Мне очень приятно было, когда я почувствовал это, прям, слезы наворачивались, я плакал, типа, Когда нас везли, типа, вот в Сумы завезли, и ты едешь, типа, а тебя люди гражданские типа плачут, по... <свечать>, типа с фугами встречают. Там. Ну, короче, гражданские люди, типа, ну, чувствуется это, что ты на Родину вернулся, типа отношение наших людей к нам типа вообще. Ну у нас страна хорошая лучше, чем. Ну, так, даже сравнивать не хочу с этой дыркой галимой. Вы відкрыли новини, там читали там читалась про фронт. Что Да, Нет, пацанов, когда в плен брали новеньких. Либо там, когда на СК возили, там -то, тогда мы только узнавали, типа, так слонячки проходили, что наши там продвигаются на том направлении. Типа, взяли там, там, типа. Ну, га они газеты нам подкидывали, вливали информацию такую специальную, чтобы деморализовать нас, типа, что вот, типа, смотрите, вот в газете, типа, там, кто там, Артемовск, Бахмут, их, Бахмут наш, то наш, это наш, типа типа говорили, что ваша Украина проиграет, типа все дела. Не, ну, мы выиграем, типа. У нас страна хорошая, люди до конца будут. Ну, пытались это где нас, типа. Еще мы понимали, когда наши их нахлобучивают, когда какой-то, типа, ну, поход в столовую, типа, и по ним видно было, что они чересчур на назову, и не такие, как обычно, типа. А потом мы что-то, у нас радио было на бараке заныкано. Радио достаем, и, типа, Э, типа украинские националисты, типа разбили, типа. А, не-не-не. Типа по нашим, ну, это по их новостям, постановление украинские националисты. Наш канал типа включили волну, типа украинскую. И слышим, типа, что будьте типа разрушен, типа в Донецкой ну, Народной Республике, возле Горовки, типа там какой-то генштаб, типа Российской Федерации, типа погибло там столько-то офицеров. Ну такие сюда, тепер понятно, что они такие злые. типа а авиация лишь, ну я не помню, что-то, короче, отработало хорошо по им. И это когда так они отрабатывали наши, ну, по ним, ну, и они очень злые на нас были, они нас вообще в тройне крепили в эти дни. Что еще такого радостного, я помню, в плену было? Когда мы по новостям слышали, когда Херсон, типа, освободили, когда, типа, ну, мы новости слышали, как наши заходили, военные, типа, люди гражданские плакали, встречали типа с Вот тогда мы так типа мы так сразу ну, обрадовались, а жили там аж плакать многие начали типа когда Херсон освободили. Ну тоже были моменты свои типа счастливые в плену, когда наши достигали чего-то в войне.